I tak, Gospod Bóg Izraelев изгнал Аморея от лица народа своего Израиля. А ты хочешь взять его наследие? Не владеешь ли ты тем, что дал тебе Хамос, Бог твой? И мы владеем всем тем, что дал нам наследие, Господь Бог наш. Я молюсь, чтобы Бог мне дал силы проповедовать сегодня. Но по всякий случай дойдет до вас то, что мы хотим проповедовать. А то это сложное, такой тест и сложное место, но Дух Святой разъяснит вам. Я проповедую сегодня на теме День твоего владения. Если вы пишете, вы можете это писать. День твоего владения. Это день есть сегодня, братья и сестры. Вы еще не знаете, к чему мы идем, что это значит, но очень нужно вам слово. Давайте посмотрим ситуацию здесь. Вы помните историю о том, что Господь избавил Израиля из Египта. Аминь. Бог делал невероятные чудеса и вывел в конце концов своего народа из Египта. Бог освободил их, как Библия говорит, сильною рукою. Он делал чудеса и знамения, чтобы освободить их. А потом он проводил их через пустыню. Вы знаете, сколько времени? 40 лет. Это довольно долго, это довольно много, братья. Аминь. 40 лет. И там в протяжении 40 лет Бог также сотворил невероятные чудеса. Разные чудеса и знамения, разные испытания, разные войны. Но дети Израилевы выигрывали эти войны все. Они вышли победителем из пустыни. И что интересно, и почему мы считаем это место сегодня? Представляете себе? Бог совершал для них чудеса и знамения. Бог для них побил врагов, делал дорогу в море, приводил воду с камней, послал хлеб с неба прямо. Многие чудеса и знамения Бог творил для них. И когда пришло время для того, чтобы они владели то, что Бог обещал им, для чего Бог делал все эти чудеса и знамения для них, то есть землю обетованную, то есть, когда уже пришло время, чтобы они получили эту землю, тут они встретили препятствия. И об этом мы видим, об этом мы считаем здесь. Давайте посмотрим 16 стиха по 17. Я еще объясню вам. Они уже вышли из пустыни, так? Они теперь хотят просто пройти в землю обетованную. Там, где течет мед и молоко, там, где Бог обещал им, так? Они уже выиграли все войны. И тут соседи, которые окружали эту землю, не дали им пройти. То есть тут появилась огромнейшая тяжесть и препятствие. 16 стиха. Ибо, когда шли из Египта, Израиль вошел в пустыню, так? Вы уже это слышали? Черному морю. И пришел Кадес. Оттуда послал Израиль послов к царю, 17 стих, Едомскому, сказать: позволь мне пройти землю твоей. Но царь Едомский не послушал. И к царю Моавинскому он посылал. Но и тот не согласился. Посему Израиль оставался в Кадесе. Израиль оставался в Кадесе. И пошел пустыней. И миловал землю Едомскую. Так, давайте остановимся на 17 стих. Посему Израиль остался в Кадесе. То есть, все уже было готово. Они уже вышли из Египта, уже прошли через пустыню. Они только хотят пройти в свою страну,
Когда эти страны, Моавиты и Эдомиты, не разрешили их пройти. Это было сложное испытание для Израиля. А потом, в конце концов, мы видим, что Бог вмешался в эту ситуацию. 21 стих, Библия говорит нам, «И предал Господь Бог Израилев, Сигона, и весь народ его». Потому что Сигон — это еще другой народ, который препятствовал Израилю попасть в их страну. И весь народ его в руку Израилю, и он побил их. И получил Израиль в наследие всю землю Аморея, жившего в земле той. Израиль не только сейчас наследовал то, что Бог обещал, не только наследовал землю обетованную, но еще наследовал всю землю, всю землю людей, которые жили там, людей, которые противостояли их. То есть эти преграды, эти люди, которые препятствовали их земля стала Израилевой землей. В конце концов. Может быть, вы спрашиваете, какое отношение это имеет к вам сегодня? Давайте посмотрим, начнем с нашего, и давайте я расскажу эту историю. И через несколько лет, какие-то цари вокруг Израиля, они далеко от них там, начали обижаться на Израиля. И они начали говорить: Израиль, какое право ты имеешь, как государство, чтобы захватить другие государства, другие земли? Какое право у тебя есть, чтобы выгнать других царей и владеть их земли? И мы видим это 10 стиха. И сказал Ефай старейшине Галатским: если вы возвратите меня, так, можно считать вообще всю главу, и вы поймете то, что я говорю. Но в 10 стиха по 13 стихи мы видим там, что цари Амонийский, это уже стал сильный царь, который тоже живет недалеко от Израиля. Начал выяснить у царя израильского, что почему вы владели чужие земли. И когда мы читаем дальше, 13 стиха, мы видим, что Ефай, царь Израиля, начал объяснить то, что мы читали. И начал объяснить, что нет, мы не владели просто так земли этих людей, что мы шли, то, что мы читали уже, что мы шли, и мы просили у них разрешение пройти через их землю, но они нас не разрешили, наоборот. Они начали выступать против нас, и Бог, Господь Бог наш, дал нам их землю во владение. И его объяснение, именно на его объяснение мы построили нашу проповедь сегодня. Аминь. Давайте посмотрим, что он говорил. 20 стиха. Он уже говорил, мы уже читали 16 стиха так. Вы уже видели, что их не разрешили на самом деле. 20 стиха. Но Сигон не согласился пропустить Израиля. Это еще один народ, который не согласился пропустить Израиля. Теперь вы уже понимаете текст чуть-чуть. Так? Мы начали с 20 стиха. Что Сигон также не согласился пропустить Израиля через пределы свои. И собрал Сигон весь народ свой. Не просто не разрешил Израиля, так, пройти через землю, и собрал весь народ свой, и расположился станом, построили крепость в Иясе. Изразился, то есть сражался с Израилем. Израиль уже остановился, но они начали сражаться против Израиля. 21 стих. И когда Бог это увидел, это то, что объясняет царь израильский другим царям, которые спрашивают у него: почему ты взял эти земли?
Они же тебе не принадлежат. А он говорит, мы не завоевали земли, мы хотели пройти, но нам не разрешили. Так? И говорит, наоборот, на нас нападали. И когда они начали нападать на народа Божьего, Бог, который молчал все время, это Бог Израиля. Это тоже твой Бог. Он видел, как люди мира сего притеснили, как они издеваются над своими детьми. Он видит, как неверующие, несправедливым способом эксплуатировать верующих. Он видит, как неверующие процветают в миру нечестным путем, а верующие, которые честно живут, не процветают. Он молчит. Долгое время он молчал. Но когда эти люди начали нападать на народа Божьего, это дало Богу возможность ступиться. И посмотрим, что он делал, 21 стих. И предал Господь, Бог Израилев, Сигона и весь народ его. Не только их территорию. И Сигона и весь народ его в руки Израилю. И он побил их. И получил Израиль в наследие всю землю Амория, живущего в земле той. И получили они наследие все пределы Амория, от Арнона до Явока, и от пустыни до Иордана. Итак, Господь Бог Израилев изгнал Аморея от лица народа своего Израиля, а ты хочешь взять его наследие? Он спрашивает у тех людей, которые задают вопрос Израилю. Это царь израильский отвечает. 20 стих, 24 стих. Обращает особое внимание на 24 стих. Он спрашивает, царь израильский спрашивает. Я знаю, что для вас пока что скажется скучный такой проповедь. Но следуйте за мной. 24 стих. Он отвечает. Не владеешь ли ты тем, он спрашивает у другого царя, который ему задает вопрос, что зачем ты владел чужие земли? Он говорит, я не владею чужие земли. Они сражали против нас, нападали на нас, и Бог предал эту землю нам. И он спрашивает, а ты, если бы ты был на нашем месте? 24 стих. Не владеешь ли ты тем, что тебе Хамос, Бог твой, если дал тебе, если Бог твой, Хамос, дал тебе что-то, ты не получил бы его или нет? Получил ты бы его или нет? То, что Бог твой тебе отдает, ты получаешь или не получаешь? Вот царь израильский задает этому царю другому, что почему ты нападаешь на меня? Наш Бог дал нам эту землю. Если твой Бог бы дал тебе что-нибудь, разве ты откажешься получить от него? И дальше мы читаем. Имей тоже владеем всем тем, что дал нам наследие Господь Бог наш. Если ты не отказываешься от того, что Бог твой дает тебе, имей также владеем все тем, что Бог нам дает нам. Теперь давайте вернемся к названию проповеди. Я проповедую на тему День твоего владения. Аллилуйя. Аллилуйя. Братья и сестры, я хочу вам сказать сегодня, что не зря Бог тебя вывел из Египта. Алло? Библия говорит, когда Бог вывел своего народа из Египта, сильной рукой, что Он не вывел их
pustymi rukami. On wywol ich zabytowaniem. Когда Бог призывает человека, всякий раз, когда Бог призывает человека, Он не призывает никого просто так. Бог не призвал тебя для страдания. Бог всегда призывает либо народа, либо личности. Бог всегда призывает с обетованием. Когда Бог призвал Авраама, Он дал ему слово. Он дал ему обещание, обетование, что я размножу тебя, и что твое семя, твои дети завладеют землей, всей землей. И поэтому еврейский народ сейчас самый умный во всем мире. Да, потому что Бог дал это обетование Аврааму, их предку. Аминь. Но не расстраивайтесь, потому что когда мы каемся, и мы принимаем Иисуса в свое сердце, мы тоже в духовном мире автоматически становимся семьями, наследниками Авраама. Так что все, к чему способен еврей, любой еврей, ты можешь делать лучше во Христе Иисусе. Аминь. Так что если ты говоришь, что еврей всегда мудрый, ты тоже уже стал духовный еврей во Христе Иисусе. Аминь. Но не об этом мы говорим сегодня. И когда Бог нашел Израиля в Египте, Он вывел его, сотворив при этом множество чудес и знамения. И Он сказал, Он тоже дал им обещание, обетование. Какое обетование Он дал им? Я вывожу вас, чтобы наследить землю, которую я обещал своим предкам. Вывел вас, чтобы вы наследовали ананскую землю, землю обетования, там, где течет молоко и мед. Братья и сестры, если вы уже покаялись и приняли Иисуса Христа своим Господом и Спасителем, то вы должны знать, что вы также призваны Богом. Братья и сестры, смотрите на меня. И нашел тебя таким же образом, как Он нашел Авраама. И украинец, Бог смотрел с неба, видел 50 миллионов украинцев и решил из 50 миллионов тебя выбрать, может быть, свою семью еще. Так что ты важный персонал в плане Божьем. При этом, может быть, Он нашел тебя в хоге алкоголя. Или Он нашел тебя в безобразии наркомании. Или Он нашел тебя в моральном распутье. Но все равно в этом моральном распутье, все равно в этом алкогольной зависимости или любой зависимости, которая у тебя есть, Бог решил предпочитать тебя выше и лучше, чем твой соотечественников. И дайте мне вам сказать, что когда Он тебя позвал, даже если ты это не знал, когда Он позвал меня или любого человека, Он позвал тебя с обетованием, с обещанием. Бог позвал и призвал тебя для того, чтобы улучшить твою жизнь. Для того, чтобы ты имел прорыв. Для того, чтобы ты жил победоносной христианской жизнью. Чтобы ты жил победой. Чтобы ты ходил победой. И чтобы твоя жизнь была лучше. И намного лучше, чем та жизнь, которую ты жил до прихода к Богу. Бог тебя призвал с обетованием. Поэтому Иисус говорит, Он не вор. Это вор приходит в жизнь людей, и все становится меньше и меньше и меньше. Это вор приходит, чтобы украсть, чтобы убить и чтобы погубить. Он говорит в Евангелии от Иоанна 10:10, что вор приходит, чтобы украсть. Когда я прихожу, я ничего не украду из своей жизни. Наоборот, я дополняю твоей жизни. Аллилуйя. Братья и сестры, если вы приняли Иисуса в свое сердце, то Он пришел. От Иоанна 10:10 говорит, что когда Он приходит, чтобы дать жизнь. И жизнь по-настоящему. Жизнь с избытком. Многие из вас, вы думали, что вы жили до того.
Но он говорит, то, что вы называли жизнь, для него это еще не жизнь. Это ерунда, это лишь сухое существование. Ты только существовал, ходил на работу и спал, и кушал, и все. Проснулся утром, опять покушал, один на работу, потрудился, пришел, опять упал, спал. Ну, разве тебе не скучно так жить? Это не жизнь, это существование. Поэтому Бог говорит, когда я прихожу, Он приходит с обетованием. Я прихожу, чтобы ты имел жизнь. Жизнь, которая не приходит ниоткуда большего. Жизнь, которая не находится в миру самом. Жизнь, которая больше, чем жизнь багажа. Жизнь, которая больше, чем жизнь любого человека, который наслаждается миром самим. Жизнь, которая не зависит от того, что ты имеешь, или от того, что тебя нет. Жизнь, которая исходит от Отца, от жизни Божьей Зоя. Жизнь Бога. Он хочет тебе дать. Поэтому Он говорит, я пришел, чтобы дать вам жизнь, и жизнь с избытком. Братья и сестры, поймите сегодняшнего дня, что Бог это не вор, что Иисус это не грабитель. Это не Он приходит, чтобы обнищать вас. Это не Он приходит, чтобы вам стали еще хуже. Когда Иисус приходит в твою жизнь, ты должен испытывать изобилие. Ты должен испытывать изобилие. Ты должен испытывать полноту. Да, будут пустыни. Слава Богу за пустыни. Так что, давайте вернемся к тексту Израилю. Бог нашел их в Египте. Таким образом, как Он нашел тебя в твоем Египте. О, мой Египет отличается от твоего Египта. В моем Египте я гулял по дискотекам. Ходил и гулял по женщинам. Но в твоей Египте, может быть, ты даже не грешил, может быть, ты даже не курил, может быть, ты даже не пил, может быть, ты просто был хорошим человеком. Но без Христа. Неважно, у нас были разные Египты. Аминь. Но Египет это всегда место угнетения. Египет это всегда место рабства. Какой бы ты ни был до твоего прихода к Христу, ты был в рабстве. Ты был рабом. И дьявол издевался над тобой, как он хочет. Он бил тебя. Он связал тебя. И он просто издевался над тобой с утра до вечера. Поэтому ты не мог жить. Поэтому ты лишь существовал. Но когда Бог приходит, Он выводит тебя из этого ужаса. Он выводит тебя из этого угнетения. И Он делает дьявола беспомощным. Абсолютно. В твоей жизни. И когда Он это делает, Он говорит, следуй за мною. Не вернись обратно. Даже не смотри обратно в Египет. Следуй за мною. Я провожу тебя. Первое, то, что ты найдешь видеть, ты начнешь встречаться с чудесами. Первые чудеса, первые месяца. После этого тебе скажут, добре пожаловать в пустыню. Может быть, ты не знаешь, такое пустыня? Пустыня это место сухости. Пустыня это место, когда все сухо. Место тишины. Место там нету, когда нету дожди, когда нету прогресса вроде бы. Все просто сухо. Ты говоришь, неужели Бог все еще со мной? Неужели это Бог меня привез сюда? Успокоиться, все проходят через это. Бог всегда так работает. Он выводит тебя с чудесами и знамениями. Ты выходишь в чудеса и знамения. Потом ты попадаешь вдруг в пустыню. Аминь. Но в тесте, который мы говорим сегодня, мы не говорим о пустыне. Эти люди уже прошли стадию пустыни. Была стадия, когда мы проповедовали о пустыне, когда мы были там. Но мы
я проповедую сегодня тем, которые уже прошли стадию пустыни. Да, пустыня будет появляться постоянно в своей жизни. Но есть особые пустыни, о которых мы говорим после покаяния. Вот, многие из вас уже прошли эту пустыню. Когда вы начинаете задавать себе вопрос, не знаю, вроде бы там было даже лучше в Египте. Может быть, даже там я, наверное, вернусь туда. Вот. Это Египет, это пустыня, допустим, мы уже прошли. Здесь, я не знаю у вас, но здесь тест, который мы считаем. Израильский народ, посмотрите, пожалуйста, 16 стих, уже прошел даже через пустыню. Ибо, когда шли из Египта, Израиль, пошел в пустыню, Черному морю, и пришел в Кадес, уже прошли в пустыню, да, так дальше мы можем считать. И уже вот-вот, образно возьмем. Хорошо. Скажем, это обетование. Смотри, Давид, да. Скажем, это есть обетование. Они прошли из Египта, из небытия вообще. Оттуда, из Наля. Прошли через пустыню. И вот они уже видят перед собой землю обетованную. Скажем, это обетование, которое Бог дал. Скажем, это земля обетования, так? И им надо, они уже делали 40 шагов, скажем. Уже прошли 40 лет. И тут им даже не надо год, чтобы, не надо тратить год. Не надо даже месяцы тратить. Надо просто пройти. Просто делать несколько шагов. И уже будет ихне. День твоего владения. Но, что случилось, братья и сестры? Они уже имеют землю обетования. Вот земля обетования, они должны взять и получить. Бог уже дал им, но никак не могут владеть. Давайте посмотрим, давайте рассмотрим грамматически два слова. Есть слово иметь. Иметь что-то не обязательно обозначает владеть ею. Вы понимаете меня? Если вы пишете, вы можете это писать. Иметь что-то не обязательно обозначает possession. Have something in promise does not necessarily mean possessing it. You can have something, but not possess it. Иметь что-то не обязательно обозначает владеть. Дети Израиловы, вы слушайте меня? Дети Израиловы, они имели землю обетованную с тех пор, как Бог обещал ее Аврааму. Больше того, Бог вывел их из земли египетской и говорит, что я дал вам землю обетованную. Но они еще не владели. Братья и сестры, Библия говорит, ранами его мы исцелились. Исцелились в прошлое время. Как будто мы уже имеем это сделанное дело. Но на самом деле это еще больной. Ты имеешь обетование об исцелении, но ты еще не исцелен, ты еще не владеешь этим. Ты имеешь обетование о земле прекрасной. Землей обетованной. Это наша, это Израилевая земля. Но Израиль не владела эту землю. Братья и сестры, в вашей жизни то же самое происходит. Есть много чего вы имеете по праву, но вы не владеете. И никак у вас не получается владеть. Есть много вещей, даже не только в духовном мире, даже в реальном мире, в реальной жизни. Допустим, возьмем работу или бизнес. Ты говоришь,
po всем показателям, по всем параметрам, я должен иметь это дело. Это должно быть моя работа. Но вот, я подхожу, и не получается, пропадает. Вы поняли? Я вам расскажу, что я имею в виду. Здесь обетование. То, что тебе принадлежит по праву. То, на что ты имеешь право. Амин. Вот. И ты сейчас уже владеешь. Но ты владеешь пустоту. Коробка. Смотрите внимательно на то, что я говорю. Это не просто шутка. Иди сюда дальше. Я хочу, чтобы вы поняли то, что я имею в виду. Ты говоришь, я вижу. Это должно быть мое. Но срыв. Это то, что было с детьми Израилевыми. Они видели свою землю. Они знали, что это их земля. Понимаете? Они уже прошли через пустыню. Они вот должны просто владеть эту землю. И бак-стоп. Беспомощны. Просто. Они остались просто в Кадесе. Просто там сидели. Ну что нам делать? Вот наша земля. Мы 40 лет шли к этой земле. И мы вот уже пришли. Мы не можем просто пройти туда. И они остановились в Кадесе. Бог мне сказал сегодня, что есть слишком много людей, и я молился, Господь, приведи все их, которые в этой церкви, не только в этой церкви, христианстве сегодня, имеют Божье благословение и Божье обетование. Бог дает им какое-то благословение. Бог дает им какой-то прорыв. Бог дает им какую-то победу. Но как только что они подходят к этому обетованию, получается срыв. Срыв и все. Они, допустим, бизнесмен, заключает контракт. И что по всем показателям этот контракт должен получиться. Или этот договор должен, эта сделка должна получиться. Вот я уже подписал, моя сторона подписала, эта сторона подписала, все, по всем показателям должно получиться. И сюда, все пропало дело. Сделка пропала. Что это такое? Я не знаю. Опять мы начинаем молиться. О, Господи, пошли другую сделку. О, Господи, пошли другую сделку. А потом другая сделка подходит. Господь, вот это получится сейчас. Вот все обещал, что это получится. И в конце дела, бакс не получилось. Или женщина возьмите, которая ожидает ребенка. И, слава Богу, забеременела. Или как? Забеременела. И дарили. Путали. Но ничего. Короче, забеременела. И спустя 2 месяца срыв. Второй раз забеременела. Через 3 месяца срыв. Третий раз срыв. Четвертый раз срыв. И вот ребенок. Вот Божье обетование, слава Богу. И на 7-м месяце, 9-м месяце, все, пропало все. Что это? Имеет ребенка, но не владеет еще. Или женщина, молодая, 20 лет, все мужчины хотят только на нее жениться. Она имеет 20 предложений, 10 предложений, 5 предложений от разных мужчин, интересные все. Но как только что дело идет, договор, к свадьбе, все пропадает. Человек уже прошел через Египет, верующий уже прошел через пустыню, только чтобы иметь свое владение, все пропадает. Поэтому я проповедую сегодня на тему, которую Бог мне вложил в сердце. Сегодня, братья и сестры,
Если вы понимаете, что я пытаюсь говорить, что я пытаюсь. И если вы думаете, я на таком месте, это моя ситуация, то скажите мне, пожалуйста, какая сегодняшняя тема? Kalabakata bakashiketenderi makatanta. Bakato bokoto molontoye. Den Shiva. Den for его владения. Може би то уже это видел во сне. Може би ты это уже видел в Слове Божьем. Може би тебе уже помолились. Може би все уже должно получиться вот. Но никак не получается. Поэтому это есть ситуация, когда ты должен просто ждать вмешательства твоего Бога. И Бог решил сегодня вмешаться в твою ситуацию. Посмотрите эту ситуацию с израильтянами. Они вышли из пустыни, они уже все делали, чтобы иметь то, что Господь хочет им дать. Но 17 стих. Оттуда послал Израиль пословку царю Едемскому сказать: позволь мне пройти землю твоею. Но царь Едемский не послушал. И к царю Моавитскому он послал. Но и тот не согласился. Посему Израиль оставался в Кадесе. Может быть, уже пробовал много чего, но не получается ничего из них. Может быть, даже все у тебя было 100% возможность, но не получилось. Может быть, ты студент, или ты, наоборот, хочешь поступить в институт какой-то, или учебное заведение. У тебя экзамены все хорошо сдал. Сдавал все отлично. А потом, последний день, твое место отдали кому-то, который платит деньги. Или на работе. Ты должен получить повышение. Вместо твоего повышения дают повышение кому-то другому. И ты остался ни с чем. Ты остался в пустыне, вынужденная пустыня. Братья и сестры. Потому что Бог наблюдал за эту ситуацию, Бог долго ждал. И в вашей ситуации, братья и сестры, Бог долго ждал. И вы знаете, что Бог сделал в конце концов? 21 стих. Когда Бог вмешался, когда Бог решил вступить в это дело, Он не просто дал им проход, чтобы пройти и завладеть эту землю, которая им принадлежит по праву. Он не просто дал им проход, но все враги, которые мешали им до этого, Он дал их земли и их владение Израилю, чтобы на тебе на здоровье. Израиль стал 3 раза богаче. Их земля наполнилась еще 3 раза больше, чем то, что они должны были иметь. Вы слышите меня? Потому что Бог вмешался. И когда Израиль уже взял свою землю обетованную, потому что Бог дал землю этих всех людей, которые сражаются против них, и люди вокруг остались в недоумении. Что это такое? Израиль. Откуда? Почему ты завладел землю чужих людей? Чужих стран, твоих соседей? И царь Израиля, что он говорит? Неужели? Нет. Вот откуда мы начали. Тест. Вы помните начало? Давайте теперь прочтем этот тест. Тогда вы поймете, о чем мы проповедуем. 22 стиха. И получили они, Израиль. Братья и сестры, ты готовься что-то получить сегодня. Братья, я вам говорю, сегодня есть день. Смотри, что это такое, которое дьявол тебя срывал. Смотри, определи себе это. Или несколько вещей, которые не получалось постоянно. Но сегодня, это не пустые слова. Не важно, сколько раз я уже помолился за вас. Не важно, сколько раз вы молились за себя. Сегодня
Babako soto boko sikata labakata ndala makotonto. For the mice for you veru. I may veru to be very darago. Sto bog delal. Shuboje boy. I polushili dvaseftaroistik. I polushili ani. Nasledi. Sie prideli. Skajiv sie. Prideli. After it is amnoy. Smotrina neighbor, as a Chris Wegler, Smotrina neighbor. Gosford! Yasivonia! Polushu! Sie pridele! Moi vobla Gastavenia! Yasivonia! Polushu! Sie pridele! Sie pridele! Va imię Jezusa. Yes. So shall it be. Va imię Jezusa. Tak bude, дорогие. Amen. Последнее время, когда уже все, появляется обязательно какое-то обстоятельство. 23 стих. Итак, Господь Бог Израилев. Братья и сестры, это не просто Бог, Господь Бог Израилев. Это есть Господь Бог Сандея. Это есть Господь Бог Наташи. Это есть Господь Бог Саши. Это есть Господь Бог Алена. Это есть Господь Бог всех. И ты можешь сказать, итак, 23 стих, итак, Господь Бог Сандея изгнал Амурея от лица народа своего Израиля. Не только Амурея и Моавитяне, это прообраз обстоятельства, которые срывают твоего благословения. Это есть прообраз ситуации, или людей, или силы, которые срывают твоего благословения. И Господь говорит, и Библия говорит, Господь Бог Сандея, Господь Бог Тимура, Господь Бог Самсона стал выше меня, выше моих проблем, выше моего обстоятельства. Он стал высоко и прогнал. Братья, может быть, вы знаете эти обстоятельства, которые выступали против вас до сегодняшнего дня, которые составляют последнее время ваше дело рухнуться. Может быть, вы знаете? Может быть, вы не знаете. Это не важно. Бог знает. И позвольте мне вам сказать сегодня то, что Бог собирается делать. Бог собирается стать между тобою и этим обстоятельством. И Господь, то, что Он сделал для Израиля, что Он прогнал аммонитяне и моавитяне, Он станет между тобой и твоей проблемой сегодня. И Он прогонит, и Он низвергнет это обстоятельство, которое приводит твое дело к срыву. И ты сможешь свидетельствовать, такое же свидетельство, которое эти люди говорят здесь, 24 стих. Не владеешь ли ты тем, что дал тебе Хамос Бог твой? Дальше. И мы владеем всем тем. И мы владеем, 24 стих. И мы владеем всем тем. Подчеркните всем тем. Всем тем, что дал нам наследие Господь Бог наш. Я сказал вам, то Бог тебя призвал с обетованием. Какой бы ты ни был, не важно какой ты, не важно какие положения твои, Бог все равно тебя призвал с обетованием. И в этих обетованиях
є твоє наслідє. И здесь он говорит, здесь израильский царь говорит, мы владеем всем тем, что дал нам наследие, Господь, Бог наш. Мы владеем. Я надеюсь, что вы еще не забыли значение владеть. Я могу иметь, допустим, братья и сестры, я имею дома, хотя бы, я не знаю, $20 точно есть дома. Допустим, я имею дома $20. В банке у меня есть больше $20 в банке. Но я не владею. Я владею сейчас только $5 из купона. Вот, я владеть. Вы понимаете меня? Ты можешь иметь дом, и тогда, но не владеть, если у тебя нет документов. Не. Вот, теперь я держу их. Вот, я владею. Не просто имеем то, что Бог обещал нам. Не просто имеем, но владеем. Не просто имеем обетование Божие о том, что мы будем иметь дети, о том, что мы будем иметь процветание, о том, что мы будем иметь победу, личную жизнь и так далее. Но мы хотим это владеть. Я буду молиться за нас сегодня. День твоего владения. День твоего владения. И ты сможешь смотреть на своих врагов и сказать им, мы владеем всем тем, что Господь Бог наш дает нам в наследие. Мы владеем тем. Братья и сестры, небо будет опуститься сегодня. Братья и сестры, Бог разбьет узы сегодня. Братья и сестры, Бог опустит и уничтожит все то, что препятствует тебе, то, что стоит между тобой и твоим благословением. $1000 придут в некоторые руки. Миллионы долларов придут в некоторые руки после сегодняшнего дня. Дорогие мои, семьи станут счастливыми после сегодняшнего дня. Вы будете лучше одеваться. Ваш дом будет наполнен радостью после сегодняшнего дня. Потому дьявол, может быть не дьявол, вы знаете, я однажды проповедовал на тему бесплодия праведника. И я тогда говорил, что когда дождь или огонь или что-нибудь, когда обстоятельства или транспорт мешает вам прийти в церковь, именно тогда вы должны рвануться оттуда. Вы должны... Аминь. Бесплодие праведника в этой проповеди возьмите, если у вас нету. Когда что-то пытается мешать вам прийти в церковь, значит Бог приготовил что-то для вас. Что это в твоей жизни, который ты ждал, но не получается. Может быть, это здоровье. Я ехал сегодня в транспорте, и Бог мне показал, многие люди будут исцелены, но это так, это не основное. Основное в том, что судьбы меняются сегодня. Маката Баба, станьте и призывайте Господа во имя Иисуса. Господь, я буду иметь все свои продания. О, я буду иметь, Господь. Я простираю свою руку. Я получаю. Молись. Расскажи Богу. Эти вещи, которые дьявол сорвал. Расскажи Богу. И проси Бога, Господь, вмешайся. Бог, я объявляю вам сегодня во имя Иисуса. Именем Иисуса. Я объявляю и я заявляю, чтобы это не было за преграды вашему здоровью, вашему счастью, вашей радости, вашему успеху, что Господь предал их в ваши руки сегодня. Во имя Иисуса Христа. Предал ваши руки.
И поймите, братья и сестры, послушайте. Я уже говорил. Я говорил. И я говорю еще раз, заявляю, что всякое, что восстает против вас, под вашими ногами. Хотя, возьми эти преграды в вашей жизни. Вы знаете, Израиль не только побил просто так, эти, моавитяне, сигоны и так далее, он разорвал их в кусочку. Возьми все преграды твоей жизни и разорвай в молитве во имя Иисуса, уничтожай и поставь под твоими ногами во имя Иисуса. И провозглашай поражение дьявола, провозглашай поражение врага твоей жизни. Во имя Иисуса. Понимаете, сейчас от Господа я буду молиться за вас. Иисус. Иисус. Калаба токото. Прорыв, я вижу повсюду. Я вижу победу повсюду. Поэтому, Господь, во имя Иисуса, всякие амовитяне, всякие мовиатяне, которые в жизни этих людей, всякие препятствия, всякие обстоятельства, всякие власти, всякие начальства, всякие духа тьмы поднебесным, которые, которые препятствуют успеху, которые мешают прорыву. Моим братьям и сестрам, всем, которые здесь, я противостою вас сейчас. И я повелеваю, склонитесь ваши колени перед Иисусом в жизни этих людей во имя Иисуса. Именем Иисуса я провозглашаю, я заявляю прорыв в жизни каждого моих братьев и сестер здесь сегодня во имя Иисуса Христа. Прорыв личной жизни, прорыв семьи, прорыв бизнеса, прорыв, победа, успех, счастье, рост. Аллилуйя. Будьте благословлены. Давайте будем прославлять Господа.